Приветствую вас, друзья, на канале Альготек. Сегодня у нас интересный материал. Мы хотим разобрать тему выращивания растительноядных рыб, так как они не поедают искусственные корма. И наша задача увеличивать естественную кормовую базу. Сегодня мы находимся на Бежецком рыбхозе. Какие проблемы на этом водоеме? Здесь достаточно большое количество иловых отложений. Сейчас мы померили в 6 точках ил. И среднее количество у нас получается 19 сантиметров. Вот эту проблему мы хотим решить при помощи нашего нового продукта Альготек Сплит. В основе него лежат комплекс бактерий, 18 видов сапрофитовых бактерий, которые по сути минерализуют органические отложения в водоеме, превращая их в биогены. То есть субстрат, который подходит у нас для как питательные вещества для планктонной хлореллы Альготек Аква, которые в процессе своего роста ассимилируют их и наращивают биомассу. Высокобелковую биомассу, содержание белка в хлорелле больше 55%, что является хорошей очень кормовой базой для выращивания толстолоба. Классная книжка «Прудовое рыбоводство». И здесь есть очень интересная методика расчета удобрения водоемов. Для этого нам потребуется достаточно простой капельный тест НИЛПа. Он применяется для тестирования пресных аквариумов. Ну, в принципе, водоем — это огромный пресный аквариум. Мы померяем ионы аммония, нитратов, нитритов, фосфора. Дальше с помощью формулы рассчитаем количество в килограммах, которые нужно унести на гектар аммиачной селитры и фосфора. Мы решили промерить кислород до внесения хлореллы. И он у нас сейчас великолепный. Вот на метровой глубине 26 градусов. И 13 миллиграмм на литр растворенный кислород, 166%. Водоем сильно зарос роголистником. Это, конечно, очень хорошая кормовая база для белого амура. Белый амур, как и толстолоб, являются биологическими мелиораторами. И, по сути, они очищают водоем. Один питается фитопланктоном и зоопланктоном, а другой высшей водной растительностью. И таким образом они очищают водоем и растут. Померили гидрохимию, по формуле посчитали количество удобрений, и у нас на 1 гектар получилось по 14 килограмм суперфосфата и по 81 килограмм аммиачной селитры. Итого 224 килограмма суперфосфата на 16 гектар и 1300 килограмм аммиачной селитры. Так, друзья, мы снова на Бежецком рыбхозе. Вернулись мы сюда через неделю. Напоминаю, мы внесли Альготек Сплит и Альготек Аква. Водоем 16 гектар. Также мы добавили 1300 килограмм аммиачной селитры и 250 килограмм суперфосфата. Вода у нас была прозрачная. Водоем сильно подзарос роголистником и нечаткой. Вот сейчас кислород у нас в водоеме 8,1 миллиграмм на литр, температура 24 градуса, вода хорошо прогревается. При этом мы видим, что вода позеленела, нету никаких пленок, роголистник начинает отрываться вот уже от дна, и нечатка вся всплыла. То есть я думаю, через неделю она полностью растворится. Водичка зеленая, мы видим, что хлорелла начала работать активно. Здесь вырастить рыбу достаточно сложно, потому что у нас летний период коротенький. Поэтому нам нужно дать максимально высокую кормовую базу и добиться высоких темпов роста растительноядных рыб, что очень важно. Потому что растительноядные рыбы у нас кормом не питаются, им нужна только естественная кормовая база. За счет хлореллы мы будем ее стимулировать. Ну вот, друзья, мы на соседнем водоеме. Для сравнения, видно, водичка мутная, мутно такого коричневого цвета и с таким специфическим запахом неприятным. По поверхности видно, рыба ходит, курит, и вот мы в сравнении кислород меньше единицы. Что говорит о важности вообще работы с хлореллой, с удобрениями и так далее на рыбоводных водоемах. Мы замерили повторный анализ гидрохимии.
По содержанию аммония у нас сейчас 0,5 единиц на литр. Это говорит о том, что хлорелла работает достаточно эффективно. По фосфатам 0,25, по нитратам, нитритам 0. Исходя из формулы расчета, по фосфатным удобрениям у нас 192 килограмма на водоем. И по азотистым аммиачная селитра 1136 килограмм. Мы, значит, делаем повторное удобрение водоема. И через недельку возвращаемся и делаем снова тест замера кислорода, замеры гидрохимии и смотрим визуально по водоему. Сегодня мы выносим удобрение. Удобрение покупаем в бигбэгах, так дешевле, промупаковка. Вносим 330 литров хлореллы и 90 литров сплита. Сегодня у нас повторное внесение. Вода сильно осветлилась, поэтому водоем удобряем и повторно вносим препарат. Вперед! Друзья, мы продолжаем работать на Бежецком рыбхозе. Водоемщик 16 гектар. Мы завершили работу с удобрениями. Удобрения уже у нас закончились. И, как вы видите, по состоянию водоема сильное было зарастание водоема высшей водной растительностью и нечаткой. Нечатка у нас подорвалась уже после первого внесения, и в принципе она вся всплыла на поверхность. По-хорошему, с маленького водоема нечатку можно собрать граблями, и дальше она больше расти не будет. Но здесь объем воды очень большой, площади большие, собрать физически это нереально, поэтому мы ждали, когда нечатка полностью растворится. Вот сейчас видно, что нечатки больше нет. Амур подрос, начал активно работать по высшей водной растительности. Вот видно, сейчас ее прибивает к берегу, то есть он ее отрывает и поедает активно. Соответственно, в конце сезона посмотрим, какая навеска получится. Кислород видно 11 миллиграмм на литр, то есть кислород шикарный. Температура воды 26 градусов, при этом насыщение 138%. Состояние водоема нам очень нравится, то есть эффект очень хороший. Хлорелла и сплит работают в паре очень мощно. Соответственно, у нас потенциал водоема увеличивается и рыбопродуктивность тоже увеличивается. Для того, чтобы было понимание в сравнении, это второй водоем. Здесь мы с хлореллой не работаем. Он цветет зелеными водорослями. Сейчас мы с наветренной стороны, запах стоит такой, что прям хочется нос зажать. Очень неприятный, сине-зеленая, запах неприятный, соответственно и рыба будет у нас тоже и с привкусом, и с запахом, то есть такую рыбу есть будет неприятно. Так, ну что, мы на Бежецком рыбхозе, сегодня 13 октября, 7 утра. Мы завершаем наш проект по работе с двумя нашими препаратами, это Альготек Аква и Альготек Сплит. Сейчас происходит облов, и мы ждем результаты по, значит, росту толстолобика и белого амура. О! Килограмма 2,5. Друзья, подводим итоги. Облов закончился. Общий выход рыбы у нас получился 5,5 тонн. При том, что работа шла с личинки, то есть личинку привезли с югов. Не та навеска, которую ожидали. Толстолоб у нас был где-то порядка 160 миллиграмм. Амурчик был порядка 400 миллиграмм. При этом толстолоб вырос до 16 грамм, а амур до 68 грамм. Зарыбление происходило у нас в июле, и период выращивания составил всего 3 месяца. Что по удобрениям у нас получилось? 6 тонн
у нас было аммиачной селитры и 1,5 тонны азофоса. То есть если разбить график несений, то у нас получается по полтонны в неделю шло аммиачной селитры и порядка 125 килограмм азофоса. И если считать к выходу рыбы, так как все-таки водоем не кормили комбикормами, то экономический результат очень интересный, так как все-таки удобрения стоят значительно дешевле, чем корма. И по выходу рыбы тоже неплохо. По чаше водоема видно, что чаша у нас серенькая, то есть нету зеленого налета, как, например, в 5-м водоеме. Это говорит о том, что детрит полностью использовался как кормовая база, и он не образовался. То есть у нас нет осадка водорослей, и работа препаратов показывает высокую эффективность. Мы полагаем, что если методично работать с препаратами, то накопление иловых отложений не будет происходить и не потребуется механическая очистка водоема. Для бежецкого рыбхоза это интересный проект, так как все-таки первая рыбоводная зона и продуктивность водоемов не такая высокая, а препараты показывают очень неплохую эффективность. Уже на протяжении 3 лет мы видим, фиксируем данные, порядка 20-25% добавочный у нас коэффициент по приросту идет. Мы решили сравнить показатели в сводной таблице с нормативными показателями по первой рыбоводной зоне. Плотность посадки по толстолобику и белому амуру у нас превышала практически в 2 раза. При этом сохранность или выживаемость по толстолобику и белому амуру у нас превысила нормативные показатели на 10%. Навеска посадки также отличалась по толстолобику незначительно, 160 мг вместо 200, по белому амуру напротив была больше, 400 мг вместо 200. Навеска при облове по толстолобику вышла у нас в норме 16 грамм, а по белому амуру превышала практически в 4,5 раза. Общая рыбопродуктивность водоема у нас составила 344 килограмма напротив 200 килограмм, что практически в 2 раза выше. Внедрение хлореллы в биоценоз водоема дало очень высокую продуктивность по зоопланктону, что для личинки является очень хорошей кормовой базой. Рекомендуйте всем использовать хлореллу, и до новых встреч, друзья. Пока!